Сейчас мы отправимся к бабушке. Можем зайти? Сейчас пьяный лежит сын. Он прописан здесь? Временно. Вот сейчас в июне кончается подписка. У нее заканчивается, буквально 2-3 таблетки осталось. Всем привет, друзья! Вы на канале Добрый парень. Сейчас мы отправимся к бабушке, у которой непростая жизненная ситуация. Из известного у нас только номер дома и этажа, поэтому будем искать, стучаться во все двери. Попробуем ее найти. А вас я попрошу подписаться на канал. Благодаря вашей поддержке и подписке на нашем канале будет выходить больше роликов. А мы к вам. Мне держится бабы. Я плохо чувствую. Сегодня даже за питанием не ходила. Вас можем зайти? Меня Никита зовут. Никита зовут. Нам сказали, что у вас пенсия маленькая и денег Да, на вот продукты не хватает. В 88 году вышла на пенсию, и пенсия была 88. Потом каким-то путем натянули. А работать, если работать будешь, а я же, муж погиб мне, вот так здесь на Гресе, в 81 году. Мне тяжело было. Вот мне здесь квартиру дали на строителей. Вот. Ездить туда, у меня оклад был 110, и пенсия, а пенсия 88. Дорога туда-сюда, сколько выходило, неизвестно. Потом сына меня посадили, к сыну приходилось ездить. Тяжелая жизнь была у меня, очень тяжелая. Сейчас пьяный лежит сын. Не хочу убить. Он хочет, что заорет. Вообще крыша едет. Когда он дома, у меня глаза не высыхают. На работе я отдыхаю. Я ушла на пенсию заслуженную. Могу принести папу, показать вам. Там написали про меня, как я работала. Меня медали, все. Я очень славилась на работе. Показать вам, принести? Не надо, спасибо. Как написали, как я работала. Проект сметное бюро, это где один напротив там. Наше здание было трехэтажное. А у вас сейчас как дома-то покушать есть чего? А? Покушать-то есть дома чего? Продукты? С 4 этажа я общаюсь с женщиной. Она уехала в деревню, не дала руку. Водочку немножко, я на картошке сварила, окрошку сделала. А это я ходила, вот во вторнику принесла питание. Он из кашу он разогрел и ел дальше. А это сын, да, ваш получается? А? Сын ваш? Сын 62 года уж, 62-й. Денег мне не дает. Его хоть на пьянку, на дорогу. Он работал хоть ладно, на Туреву. Что я скажу, одни маты получаю, я уж молчу. Простите меня за откровенность. Зашла к врачу, узнать анализы. Почки мне, почки больные. И шуверение один раз дать не мочу. Вот после праздника сдам. Что назначить, не знаю. И с головой мне плохо. С мозгом. Шум был сильный. Как-то вообще... Да, уже 92-й год. А от этого есть какое-то лекарство, ну? Покупаю. Что? У меня деньги идут на лекарства. Сколько много. Музна говорит, какие пьешь? Я говорю, я не помню. Я же инвалид по зрению. Я говорю, мне там написали, на лекарства. От чего? Я пью. И вот вчера пошла на 9-й этаж к Светке. Я говорю, все лекарства собрала в пакет. Я говорю, Свет, мне напиши на бумажке эти лекарства какие. Потому что я пойду вот к врачу и покажу эту бумагу, какие я пью лекарства. Сколько? 11 аминоманий. 11 я тоже пью. Витамин. 11, а так 10. А сейчас-то чем-то нужно помочь? Может быть, продуктов вам купить? Я сама пью. Я потихоньку У вас же хожу. пенсия-то Потихоньку хожу. Спасибо вам. Так вам пенсия небольшая. Давайте помогу, куплю вам продукты, лекарства, может, какие-то. У вас все 11 наименований, они как? У вас есть или что-то закончилось? Сейчас пока есть мне лекарства, я купила. Большое спасибо вам.
Порадовать вас хоть как-то сделать. А? Порадовать вас хоть как-то доброе дело вам сделать. Снова я слышу вот, и плохо вижу. Ты стоишь мне в тумане. Я вижу человек, а в тумане. Хожу с палкой, боюсь я. А то сзади упала, 6 ребер сломала. Пошла за лекарством вот это, где был вокзал, туда. А там барбилчик, а я не вижу. Один глаз был закрытый после операции, а другой плохо видит. И упала, грудь разбила. Мне там эти пекарни там есть. Женщина вышли, вызвали скорую, увезли меня в первую клинику сразу, без аптеки-то. Там проверили, перелома нет, другие, но сильный ушиб. А сейчас как? Целый, 3 года уже прошло, третий год. А у вас вот сын-то он не работает, получается? Выходные сейчас. Сейчас только. А так работает? Да. Бывает, когда запьют и пропускает. У меня еще занимал, пенсию получил, дай мне долг. Чего? Потом отдам. А в самом, так вот могу получать. Прогулял тогда вот. Ладно, хоть не вы, как говорится, не увольняют. Потому что работа тяжелая, у него где-то он болванки таскает. Не увольняют, ладно, хоть держится. А то вообще беда. Простите меня за откровенность. Да ничего страшного. А он когда на работе будет, можно будет в гости к вам зайти? Куда будет сейчас работать? Как видят, сейчас выходные. Сейчас до выходных. Друзья, я потратил около 2 месяцев на поиск этой истории. Очень часто люди мне просто отказывают, которые нуждаются в помощи. Хотел бы вас попросить, если у вас есть истории из этих регионов, то напишите, пожалуйста, мне в социальные сети. Я буду очень благодарен. Возможно, кому-то мы сможем помочь. А еще на моем канале вышло видео о том, как я накормил нуждающихся. И для этого мне пришлось купить целую пекарню. Заглядывайте ко мне на канал, подписывайтесь и смотрите. Ладно, у меня кошка есть хоть. Все время со мной. А кошки есть что покушать кошки? Кошки, я ей покупаю эту печенку. Наша стоматолог Надя, у ее кошки все время, я все время водила ее. Сухой плохо есть, а пакетики дорогие я покупаю. Вот, печенку. Вот я нарежу ей немножко, поест сырую. Еще один кусок есть на завтра. А печенка-то как? Я просто никогда не покупал печенку в магазине. Я в Звениговске хожу. Пятерка у нас, потом Звениговский. Я там это возьму, молоко, там дешевле, чем в пятерке. Даром, что у меня, как говорится, скидка. Там дешевле. Мы тогда сейчас сходим, купим вам продуктов немножечко и придем, хорошо? Спасибо. Я сейчас дам телефоном. Он у вас здесь где-то или? Я сейчас принесу. Хорошо. Пообщавшись с бабушкой Зиной, мы поняли, что ей не хватает денег даже на элементарные вещи. Продукты, лекарства, даже корм иногда для кошки она не может себе позволить. Ей помогают соседи, кто-то дает корм для кошки, кто-то продукты. Но этого недостаточно. Еще помимо всего этого у нее есть сын, который пьет, работает, но деньги у нее забирает. Не забирает, берет в долг и, естественно, не отдает. И он ей постоянно мешает, она нас даже сейчас домой не впускала, потому что боялась, что мы его разбудим, и он начнет буянить. Сейчас купим продуктов и порадуем ее. Посмотри, как я живу. Смотри.
Я думаю, надо вот не тихо ко мне. Дай Бог вам здоровья, жить. О, видишь как. Я терплю. Я даже Анютушка. Анфиска. Дай Бог вам здоровья, Никита. Что даже кровати нет. Кровати лежит. Кровати нет у меня. Откуда притащил? Ну что вот, что там? Не поняла. Где кушаете вы? Он здесь, а я в зале. Да, я в зале. Таракан развелось вечером. Ой, сколько моря. Я молю, и что-то не получается. Купила вот этот. 60 рублей стоит. И ничего не получается. Не уничтожается. Не знаю, чем уничтожать. Во всем доме. Вот я была вчера на 9-м, и у них тоже. Они купили это. Туда лезут и прилипают. Я, дорогая, она говорит, 100 рублей. И это вот я за прошлую дала 60. 64, что ли. Не знала, что не будут вести. Ну как тут? Ну то есть он имеет право тут жить или как? А? Живет он тут сам, ну как? Он прописан здесь или как? Временно. Вот сейчас в июне кончается прописка. Ага. Ну, с ним поговорит. Если он мне был, я 600 рублей плачу за его. Капитальный ремонт меня-то нету, за его плачу. Ходила в совбез, говорит, а у тебя прописано, я говорю, временно. Вот в июне мне кончается, какого нибудь числа. Ну-ка с ним поговорит, чтобы давал. Я говорю, годов много, пенсия небольшая. Ладно, что вот. За инвалидность 4000 мне сейчас платят. Вот по уходу 1000 идет. Вот так вот. Простите меня, пожалуйста. Вешайте, посадите. Замочит, высушит хлеба. У вас лекарства сколько еще осталось? А? Лекарств сколько осталось? Сколько осталось? Вам сейчас надо срочно или... Сколько тут таблеток? 4. На 4 дня. Этих? Это вот, видишь, как мне пишут. Я спросила, как я пишу, я говорю, я не знаю. Вот ходила на 9 этаж. Тут Здесь 3, да? 3. на 3 дня. Я пила их, это, холестерина через 2, через день. У меня теперь холестерин плохой. Теперь надо каждый день пить. Хорошо, сейчас тогда таблетки занесем еще и придем еще. Хорошо, спасибо. Мы принесли бабзине продукты, и она впустила нас, и как вы сами видели, там сын алкаш спит прямо на 2 подушках, просто посередине комнаты. Честно, что с ним делать и как вообще можно решить эту ситуацию, потому что он явно является ее проблемой, докучает ей. Как от него избавиться, честно, я даже не представляю. Она говорит, что у него прописка действует до конца июня, и потом, возможно, она его выгонит. Но я не уверен в этом. А еще она нас попросила купить пару лекарств, у нее заканчивается, буквально 2-3 таблетки осталось. Сейчас ей купим, а дальше уже будем думать, смотреть, как вообще ей можно будет помочь.
Давайте тогда другие. Ну это то же самое, да? И вам здоровья. Праздником. И вас праздником. Аккуратнее держите. Хорошо. Мы там таблетки, которые купили, одни, они немножко другие, но коробка другого цвета, но таблетки точно такие же. Так, головой. Сейчас посмотрю. Вот так, Вот эти, да, от головы, это вторые. Холестерин. Да, да. Я вот экономила, их недорогие, экономила через 2 или через день, а меня врач отругала. Да. У меня холестерин плохой. Теперь не будете экономить. И вот буду после праздника мочу сдавать. Почки. Почки. Почки голова. Так больше вроде нормально чувствую. Хорошо. Мы вам на следующей неделе еще тогда придем, когда его не будет. Хорошо? Ну так дома, никуда не пошел. Хорошо. Когда в второй магазин, или на лавке сижу. Хорошо, тогда на следующей неделе зайдем еще. Я это приду во вторник туда. За питанием я приду Угу. Куда? К церкви? в церкви. А больше я никуда не хожу, только в церковь. А во сколько в церкви? Вы в 12 подходите? Я в 11 из дома ухожу. Угу. Я это смотрю, я все время жить здорово. Угу. Очень хорошо, полезно. Много для нас полезного дают, говорят. Мы по 1 часов идем. Там 12 уже дают. Ну, пока схожу там. Я тоже помогаю людям вещами. Я швея. Вот со мной общаюсь. И что там жила, на Южном. Я здесь живу, на Южном. Где базар, знаете? Южный базар. Вот от базара одна остановка туда в сторону Алешева. 52 года шла. И вот я с одной женщиной познакомилась. Я нашла фартуков, 10 штук, и пошла к 8 марта продавать фартуки. Ко мне подходит, смотрит, почем фартуки, ну и с нагрудками, с оборками. Я говорю, туда 30, я говорю, 30 рублей. Она искала, нашла один. Я их достала. Я говорю, кому берешь? Сестре на 8 марта. За сколько даете? Я говорю, за 25 тогда, ты первая. И вот она говорит, ты где живешь? Я говорю, в Озорге 7, квартира 3, тоже первый этаж. И вот через неделю она идет ко мне, несет пальто. Если она говорит, вы не укоротите мне, кто-то дал ей пальто. Я говорю, ну давай укорочу, через 2 дня приходи. Она приходит, сколько вам? Я говорю, ничего не надо. Вот познакомились, под 18 лет. Пообщавшись с Бабзиной небольшое количество времени и сняв этот ролик, я понял, что для нее не так важны, знаете, продукты, лекарства или еще что-то, как важно внимание и общение. Мы помимо этого всего ролика еще полчаса за камерой просто стояли, и она рассказывала, как у нее проходила жизнь, какие у нее были замечательные люди, как она сама лично делала добро. Она нам подарила вот по такому платочку, который вышивает, видимо, своими руками. А вас, друзья, я хочу попросить поставить лайк этому ролику, подписаться на канал и отправить своему другу. Возможно, он знает точно такую же бабушку в его подъезде, которой просто не хватает общения. Будьте внимательны к таким людям, давайте делать мир добрее вместе, и спасибо за просмотр.